Ну, падает десяточка, смотри, с вольтом новым. Девяточка, восьмерочка. Падает, но я в это не верю. Не верю в это. Восьмерка, по восьмерка это разговоры больше. Ну. Но... Понимаешь, я думаю, что сейчас бы здесь, типа, если бы реально была бы какая-то физическая сила, да, помощь, тут король Пикова бы выпал. То есть я не вижу, это просто разговоры. Все, что мы дадим, мы обещаем. Там, мы, там, mm -hmm. помо... Ну, я не вижу пока. То есть тут как раз-таки в этом случае красная карта это нет. А Они... не Они... Они... да, понял? нет. Вот, кстати, король пиковый выпал, но девятка пиковая вниз. Нет сразу. Нет, пока нет. Також знаємо, що Трамп заявив, що якщо Путін все ж таки пролетить до Туреччини, то і він теж приїде на цю зустріч. Чи не важиться Путін на візит такий? Непонятно, десятка пікова, непонятно поки. Ні, я думаю, не сімерка пікова. Десятка пікова теж карта, непонятки. Зеленський. Крістова карта випала. Я ж говорила, що я крістова дама. И когда падает крестовая дама, то есть. Ой, когда падает крестовая карта, я понимаю, что это типа, ну, наше. Путин десятка пиковая, непонятные отношения. Он его не понимает. То есть все равно я не считаю это хорошими отношениями. Как бы там ни было. Это просто. Ну, это просто они друг друга пытаются прощупать, понял? Трамп и Путин, я про это. А Трамп взагалі с Датен Путина? 1... Пусть с показывает. Ну, валет падает, смотри, на самом деле какие-то попытки точно есть, потому что валет, это хлопоты, да, И шестерка пиковая, просто шестерка пиковая это про дальнюю дорогу, это она дальние перспективы, то есть это как-то все очень медленно, все очень как-то так прям, о, блин, тягомотина, поняла, идет, вроде бы как бы да, хлопочет по вальту ну как-то такое что Ну, неплохая встреча, смотри, десятка бубновая, вне хорошая, хорошая восьмерка, вот разговор туз бубновый, король пиковый, хорошая, хорошая встреча, прям десяточку бубновую, да, разговаривали много, да, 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 и туз бубновый, ну хорошо и. Результат головная буды. Давай сейчас хорошая встреча, не, хорошая, хорошая. Ну девятка пиковая, восьмерка пиковая вниз такешься. Угу. Слова, слова. Да, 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 Снился угу. Зеленский, короче, что мы на каком-то с ним мероприятии, а мероприятие какое-то находится, то ли это Буковель, то ли я не могу понять, какая-то Буковель какая-то, понял, что вот такое, ну, с лесом, с горами связано, не знаю, что это. Может, это за границей, это Италия, какие-то Альпы, что такое, понял? И он, конечно, он такой прям пьяный, пьянючий, понял, а прям вообще состояние у него не очень хорошее сейчас, видимо, тяжело ему. Он прям совсем какой-то такой, типа, во сне был. Тобто, такий не дуже хороший сон, тривожний Щодо стану здоровья и морального. так? И смотри, слово. да, и смотри, там куча людей было, какое-то мероприятие. І он, короче, пьяный, он прям вообще не понимает, что. Що... Ну, то есть он вообще теряется, потерян, не понимает. Ну, понятно, что такое сейчас такое событие, знаешь. Ой, такие сейчас события происходят, что он не знает, что ему делать даже. Сейчас про массовый обстріл речником спрошу сначала. Давай. Ну, я не вижу пока массового ничего здесь. Они, смотри, там туз, туз червовый выпал и семерка. То есть они хотят действительно э, его изготавливать. Да? Туз, туз червовый, туз тут про количество. И семерка это постоянство карта. То есть, ну, ну, это пиздец, конечно, если такое будет. А вот долдорорешникам ну, по Украине еще. Туз крестовый. Туз Крестовый, да, что-то будет, но я уже говорила, выходила в эфир, я знаю, что по Киеву, когда Туз Червовый падает, а по центру Украины, ну, Пивнич там центр, а когда Туз Крестовый, я уже обратила внимание, это Днепропетровщина, потому что обстреляли Днепр недавно, угу. и я ночью про обстрелы смотрела, падает Туз Крестовый, думаю, так, что это за город Туз Крестовый, это же не Таро, что покажет, типа, ядерную станцию, поняла сейчас? Думаю, так что это? И обстрел Днепра ночью. Это Днепр. И Запорожье показывают крестовым тузом тоже. Я уже по игральным картам тоже выкупила. Учусь, то видишь? То, а, загроза орешника с посредним да. для тех двух мест. Днепропетровщина, Запорожье, Запорожская область Днепропетровщина, да. Но ничего нового, потому что Орешником туда уже пытались бить. Помнишь, когда так, там что-то было? Так. Вот он показывает. Он так. Туз Червова пока нет. Ну, пока не падает Киев. То есть... Планируют они обстреливать сегодня ночью вообще? Да. Да. Семерка пиковая падает, карта страха сразу. Смотри, по обменам я всегда, в принципе, говорила, и карта одна и та же падает хорошо. Прям либо Ермак, либо кто там старается, не знаю, но прям обмены хорошие, начались большие. И там падало, что с 29 по 10 июля где-то в эти даты будут мертвые. С 29 числа по 10 июля, в промежутке этого времени, мертвые. Там хорошее количество туз падало. Или десятка. Ту по или, или, десятка. Ну, в общем, то есть хорошая карта падала. Я помню, что 29 10 июля. Я даю промежуток этот, понял? По мертвым именно мертвые должны быть. Семерка пиковая гробы. Ну, типа... А покажите Сота по июлю по, по... Сейчас, покажите по июлю по обстрелу. Мне... Насколько хуже, чем июнь? Ну, блин, десятка пиков, все равно фигня туз, десятка пиковая, ну, ракеты, то есть это, ну, фигня. Падал вчера, позавчера туз, уже здесь десятка падает. Ну, сказать, что прям лучше будет. Нет. Смотри, в дальней перспективе, опять-таки, все равно выпала семерка, туз крестовый, шестерка пиковая. В дальней перспективе, и туз червовый в начале, да. Не забирал в усло Ну, дальняя перспектива, шестерка. То есть не показывает даты, не показывает, когда, ну да. Туз, туз червовый, он в прямом положении, вверх. Он не вниз випав, а вверх. Зобрати ну, да. к Угу. Ну, Це але... звільнення все ж таки більш військове. Це битва має відбуватися, чи, можливо, будуть домовленості, і Росія сама покине цю територію? Знаешь, две десятки выпало. Кстати, вот не пробой тут. Две десятки вот, да, и балет червовый. Черт, то есть, какие-то договоры могут договоренности быть. Потому что нам уже когда-то падало, помнишь тоже? Про крам да. типа, что какие-то договоренности, что-то будет. Две десятки это не пробой. Бой вообще с пика нападало. Тут нет пики. Десятки, деньги. Вот что-то вот, ну, понятно, что тут не про деньги, тут про договорники могут быть. Десятка, червовая, шестерка, волновая. Нет, я пока не вижу наступу. Шестерка пиковая, смотри. То есть туз червовый, шестерка крестовая. Да, типа про Киев. Понял, здесь центр, столица. Ну, шестерка пиковая, ну. Такая дальняя перспектива, типа шип... ну Хотя шестерка пиковая это дальняя дорога, может быть. Просто показывать может типа за кордону. Поняла? Шестерка крестовая. Пика не выпала. Если какие-то похождения, короче, будут, то сейчас больше про ДРГшников. Не вижу пока полномасштабного того, что они прям наступление идут там. Планы есть у них. Пока нет. Нет. Семерка Пиковая нет. Пока нет. Хотя я знаю, что там стоят они везде. Я, я понимаю это все. Пока нет. Пока Семерка Пиковая. То есть карты говорят нет сейчас. А взагалі спроможна Росія? Зараз ми не про плани, а про ресурс, чи достатньо ресурсу в Росії, щоб розпочати і розширити ці кордони військові. Ні. Девятка пікова. Десятка, девятка пікова. Ні. Про масштабність поки нет. Не готова ні к Ну, Девятка, ну не хотят. Девятка бубнова падає. Это при интересе. И десятка. Масштабирование, поняла настолько. Mm -hmm. Следующий туз. Ну, то есть, да, они реально хотят много лет. А бы только десятка не была десяткой, пожалуйста. Действительно, 10 лет, прям понял. Э, смотри, то есть там по картам падает. Я уже спрашиваю с другой стороны. Я говорю, покажите. Давай же не будем спрашивать про окончание войны, потому что война тянется. Фиг знает когда. Они нас пытались оккупировать еще, фиг знает когда, даже не 2014 -го года, еще раньше, даже. У них там дофига mm -hmm. планов. Война идет всю жизнь, считаю, с Россией. Это правда. Давайте не так говорю, спрошу. Давайте спрошу просто, говорю, может... Может, говорю... Сдается, кто, кто сигнализует тебе, Маша. Не понял, ничего, ну ладно. Это интересно. Может, говорю, типа, пауза какая-то или что-то еще. Говорю, может, там то... Давай, говорю, так, спросим, типа, чтобы пауза, да, или как оно в принципе закончится. там показывают, что закончится по дураку. Типа вообще просто все встали, нифига нет. То есть как-то вообще очень странно и тупо. Типа что воевали, и вот так по щелчку просто закончилось. Это очень странно прям. Блин, я спрашивала, походу, даже, да покажите, я говорю, месяц мне. Там, по-моему, семерка падала. А что семерка, это что? Июль? Нет? Лыпань, да? Лыпань месяц. Семерка угу. падала. Кстати. Или 7 -го числа? Или семнадцатого? или 27-го, или типа в июле. Вот как-то вот такое, что понял, показал. И опять-таки не кидаюсь с такими громкими заявками. У, у меня, даты сбываются часто, да, я понимаю, там цифры и так далее, но я это не люблю. Вот я люблю по факту, когда мне покажут, понял, через сон. Или там как-то, ну, ты же знаешь, не люблю это. Так, так, но семерка по картам выпала. И учитывая, вот даже мы предсказывали, говорю, мне спрашивают, когда обстрел до Московской области или Москвы. Мне падает шестерка. Говорю, будет шестерка или девятка в дате. Или 16, или 26, шесть, вот вчера же обстреливали. 26 число. Ну, показала четко. Я верю все-таки в игральные карты, что все-таки будет конец войны, какой-то или пауза. В июле. Только каком июле, блин? Когда это? Что это? Так. Тут, по суті типу, ну, дивись, вже просто кінець місяця, і у мене ж всі числа дати програлися вже 35 uh -huh. разів, і, 16, і 15, 17 програлася, і 23 програлася, Ну, короче, всі дати програлися. І там ще було про 27-е. Чи... Ну, от сьогодні вже ту вилітіли, кстати. То есть, как бы, не новость. чітко 27-е, ну, обстріл буде точно. Ну, это прям нотушки взлетели, уже, то есть, даже как бы уже новости вийшли. Тут уже навіть можна було не смотреть. Поэтому ну, по, за... по, по новостям, по городам, все, что я говорила, пускай они как бы вспоминают э, с первого числа смотреть на то новый месяц. Но ничего хорошего не будет, потому что на июль Туспиковый вниз также падает, как и падал на июнь. То есть, э, ну как бы, и ситуация извините, не оставаться. Извините по обстрелам Туспиковый вниз, плохо, очень, баллистика. Орешник, баллистика, то зомбиков, я уже говорю. Ну, баллистика. Баллистика. По обстрелам, то пиковым. О, господи, ты меня таки пытаешь. Ну, я когда дивилась минулого разу, как раз таки, когда написала новину про это виробництво, там падал валет пиковый. Вчера выхожу вих... <laughs> из дома. <laughs> Короче, я выхожу, иду к перекрестку, на перекрестке валяется валет пиковый. Я такая, шо? что то такое уже это бесом то ходил наверное сам факт просто что ладно Кстати, вольдов, а по Ну вообще эта карта хорошая для обстрелов карта пустоты она замечательная это лучше я когда валет пиковый достаю я понимаю что можно спокойно спать но видишь все позбывалось вообще все просто вот в июнь я не знаю, настолько хорошо по предсказаниям, четко все детально прям поняла. И 17 по Киеву. И прям предсказали мы, что новая у них э, тактика, что там по так. шуту падала, помнишь? Там по шуту падала, типа, что они будут обстреливать, когда либо тревоги не будет обстрел, либо люди будут выходить с этого и обстреливать. То есть вот проигралась тоже тактика новая. Потом про с четырех локаций, потом про баллистику, все проигралось. И дата, и 23-е проигралось. Я же выставляла себе в Инстаграм эту песню 22 так, июня так, так. да, ровно 4 утра. Mm -hmm. Ну, это, ну да, вот 22 23 вот оно проигралось. Там четко переход был, он 23 число. Что э, еще? Блин, к сожалению, про девочку тоже проигралась, себе на канал записывала. что какой-то покойный. Я не говорю, не знаю, кто такая девочка, Ну, то есть, какой-то ребенок, говорю, умрет или умер. Не понимаю, это прошлое событие, что после обстрела сразу смотрели. Или это новое, и потом новости девочка 11-летняя найти не могли ее. Короче, у меня уже истерики были, я уже и плакала в эфирах, что такое не делала, это какой-то ужас просто. А, про Зеленского покушения, что же там сбылось вроде наконец, июля июня. Ну, короче, то есть дофига что проигралось, но в июле там туз пиковый падает, я уже вижу. Я пока не смотрела ничего по июлю, по событиям, но по обстрелам легче не будет, я сразу говорю, это